Добрый день, мои дорогие друзья! Недавно в ролике мы задавали несколько интересных вопросов по сюжету нашей передачи 3D-строительство жилых домов. Мне, честно сказать, было сложнее выбрать из числа желающих 5 людей, стать победителями, нежели построить этот дом. Вопросов очень много, но люди находятся на других континентах и регионах, вручить подарок очень сложно. Несмотря на это, мы все равно добрались до одного из учебных заведений. Спасибо вам большое за этот замечательный подарок. У нас очень активные дети. Мы будем обязательно использовать это как в учебной и в неурочной деятельности. Класс у нас мальчиковый, им все это интересно, они все это любят. Мы обязательно освоим и будем использовать. Еще раз спасибо вам большое. С Новым годом, пользуйтесь на здоровье. Взаимно. С Новым годом. Теперь детишки наши, наследники, смогут воплотить желаемые свои фантазии в жизнь и познать 3D-печать.